Всем привет, дорогие друзья! Привет. Алексей, анекдот. Анекдот. Короче, сидят подружки на кухне, пьют там чай, кофе, коньяк. И тут рядом бульдог храпит. И одна другой говорит: слушай, говорит, я слышал такую вещь, что берешь красную ленточку, привязываешь ее, ну, ты поняла, куда, и все, и храпа не будет. Я такая: да, ну попробовать. Раз, привязали бульдогу, ну, вы поняли, куда. Вот. Раз не храпит. Ну, отлично, все, таким замечательно. Какое-то время проходит, приходит муж пьяный там откуда-то. Пришел и сразу спать завалился и храпит. И такая подруга говорит: слушай, говорит, на собачке помогло, может, говорит, и мужу поможет. Взяли, пошла и мужа тоже привязала. Тут тоже перестал храпеть. Говорит: слушай, говорит, классная какая тема, надо, говорит, пользоваться этим делом. Вот. Ну и, собственно говоря, там они досидели, посидели, спать легли и так далее. А утром муж просыпается такой, раз, видит это, красная ленточка висит. Потом раз на бульдога. Говорит: слышь, Тузик, не знаю, чему вчера и где участвовали, но видно, что взяли призовые места. Друзья, лайк, подписку, колокольчик, комментарий под видео. Спасибо за внимание. Пока. Пока.